по вечерам ежик ходил к медвежонку считать звезды. И он стал медленно спускаться с горки, чтобы попасть в туман и посмотреть, как там внутри. Вот. И даже лапы не видно. Псих. Я ежик. Я упал в реку. Тогда садитесь ко мне на спину. Я отвезу вас на берег. Но лошадь ничего не сказала. Где же ты был? Я звал, а ты не откликался. Я уже и самовар на крыльце раздул, креслице плетеное придвинул, чтобы удобнее звезды считать было. А я и самовар раздул, и веточек этих... Можжевеловых, чтоб дымок был. И ведь кто же, кроме тебя, звезды-то считать будет? Медвежонок говорил, говорил, а ежик думал, все-таки хорошо, что мы снова вместе.